планирую сейчас, лишь когда будет московский мост, надеть флаг Крыма, который я сделала своими руками, покрасила, пройтись по Крымскому мосту, затем спуститься на Крымском валу и подойти к Москве-реке. Там есть выход и к воде прям подход. Такая куча мусорная прям в воде есть. На нее я смогу спуститься, зайти в воду и начать тестировать краски флага. Моя как бы, акция сейчас, 1 мая, почему краски вымываются. Дело в том, что крымский флаг состоит из трех полос. Первая тонкая полоса это голубая, затем широкая белая и красная тонкая. Голубая означает надежда на, на хорошее, светлое будущее, красная означает память жертвам и память героическому прошлому этих территорий. И самое главное, белая широкая полоса означает мир, равенство и свобода всех национальностей, проживающих на территории Крым, свобода вероисповедания, свобода языковых как бы, предпочтений и как бы, абсолютное равенство всех национальностей. На сегодняшний день мы имеем полное притеснение к дискриминации всех национальностей, кроме российской национальности, абсолютное исключение изучения разных, так сказать, языков национальных меньшинств, а то есть украинский язык запрещен, татарский язык запрещен, не говоря о том, что свобода вероисповедания нет на этой территории и нет как бы правовой базы, она полностью нарушена, отсутствует. Люди не имеют права голоса, не имеют права свободы. Я сама оттуда, я там родилась, я жила до 15 лет, потом я переехала в Киев. Но как бы почему я вымываю эти краски? Потому что, потому что граница Крыма на сегодняшний день просто вот, как бы ментально расплылась. Ее просто нет. Это какое-то белое пятно на карте мира, которое и не там, и не здесь. Россия оккупировав, захватив, отобрав, бросила. Там ничего нет, ну, как бы никак не развивается эта, эта, эта часть мира. Как бы люди, людям приходится выживать. Об этом никто не говорит, потому что страшно. И вот это белое пятно, оно... Она просто вот, никому не нужное белое пятно. Очень многие люди уже осознают, те, кто поддерживали аннексию, что пришла как бы беда. Эта акция очередная не для публики. У меня не, нет цели вокруг меня создать какую-то миллионную, тысячную толпу, которая пошла бы мыть флаги. Хотя если это было бы это бы случилось, это было бы, наверное, прекрасно. Потому что это могло бы мирным путем обратить внимание. Ну, это мое личное, так скажем, разобраться по счетам, грубо говоря, да, то есть я, я, я не могу приехать сейчас в Крым, собственно, да, свою родную землю. Я не могу там сделать никакую акцию.